Время новостей на канале Абаза, в студии Марина Будба. Здравствуйте. Центральная избирательная комиссия 3 марта утвердила окончательные итоги президентских выборов в Абхазии. На повторном голосовании президентом был избран Бадра Гунба. Он набрал 54,73% голосов. Второй кандидат Адгур Ардзанба набрал 54% голосов. Явка избирателей составила 70%. Проголосовали 100 412 граждан Абхазии. Из них 2065 проголосовали против всех. Инаугурация избранного президента состоится через 30 дней со дня оглашения окончательных итогов голосования. Президент России Владимир Путин поздравил Бадру Гунба с избранием на пост президента Абхазии, сообщает ТАСС. Президент Российской Федерации рассчитывает на укрепление дружественных и союзнических российско-абхазских отношений. Заместитель председателя Совета безопасности России, председатель партии «Единая Россия» Дмитрий Медведев поздравил Бадру Гунба с избранием на пост президента Абхазии, сообщает телеграм-канал партии «Единая Россия». В Москве высоко ценят вклад Сухума в поддержание стабильности и безопасности в Закавказье. Убежден, что дальнейшая совместная работа на этом направлении будет способствовать процветанию наших братских народов, отметил Дмитрий Медведев. Глава Татарстана Рустам Минниханов поздравил Бадру Гунба с победой на выборах президента Абхазии. Глава республики выразил надежду, что при поддержке Бадры Гунба взаимодействие между Татарстаном и Абхазией будет и в дальнейшем успешно развиваться, способствовать расширению сотрудничества, а также укреплению дружеских отношений между Россией и Абхазией. Президент Южной Осетии Алан Гаглоев поздравил Бадру Гунба с убедительной победой на выборах президента Республики Абхазия. В поздравительном послании, в частности, говорится: «Уверен, что под вашим руководством наши дружеские и союзнические отношения будут укрепляться и развиваться, способствуя миру, стабильности и процветанию в регионе». Бывший кандидат в президенты Роберт Тарджба поздравил Бадру Гунба с избранием на пост главы государства. Роберт Тарджба пожелал избранному президенту успехов в служении многонациональному народу Абхазии. Бадра Гунба, в свою очередь, поблагодарил бывшего кандидата в президенты за поздравления и добрые пожелания. Экс-кандидат в президенты Олег Барциц поздравил Бадру Гунба с избранием на пост президента. Уверен, что только в атмосфере взаимного уважения, открытого общения и конструктивной работы возможно достижение тех целей, которых ждут наши граждане. Стабильности, развития и благополучия для всех, отмечается в поздравлении. Олег Барциц пожелал Бадре Гунба силы и мудрости в реализации намеченных планов. Свои поздравления с избранием на высший государственный пост в стране в адрес Бадры Гунба направили секретарь Общественной палаты Абхазии Гули Кичба и глава Абхазской православной церкви иерей Виссарион Аплия. Избранный президент Бадра Гунба 3 марта провел пресс-конференцию в пресс-центре ЦИК. «Мы все должны действовать в интересах нашего государства и его укрепления». Эта мысль стала главным лейтмотивом встречи с журналистами, перед началом которой Бадра Гунба поблагодарил народ Абхазии за проявленную мудрость и терпение. Гунба сообщил, что он сегодня вышел на работу исполнять обязанности президента страны до инаугурации. Он также отметил, что в ближайшее время будет ряд кадровых назначений в правительстве страны. Буквально перед приходом на пресс-конференцию я подписал указ об освобождении Валерия Рамшоховича Баганба от выполнения обязанностей премьер-министра. Назначил исполняющим обязанности премьер-министра Владимира Делова. Я считаю, что аудит и оценка деятельности не персонально одного человека. Нам необходимо обязательно проанализировать все те шаги, которые были ранее осуществлены. И свое заключение, свое видение мы дадим немного позже. Да, еще несколько кадровых решений, которые вы узнаете чуть позже. Спасибо. Вы знаете, я благодарен за совет опытных людей. Кстати говоря, я, пользуясь случаем, благодарю и Сергея Николаевича Бабурина, и многих тех людей, которые в рамках предвыборной кампании пытались быть рядом, находились рядом, как и все эти 30 с чем-то лет, которые искренне сопереживают народу Абхазии, абхазской государственности. Поэтому для нас очень важно мнение наших друзей Абхазии. В этом смысле это не только мнение наших друзей, но и моя убежденность, что все те политические противоречия должны оставаться в рамках предвыборной кампании,
а реализовывать шаги, необходимые для сохранения нашей государственности, всем вместе. У меня есть определенное видение. Надеюсь, что наши коллеги готовы будут вместе реализовывать те планы, которые мы наметили. В этом смысле у меня никаких ограничений, ни внутренних, ни политических, тем более нет, чтобы призвать в команду людей, которые смогли бы быть полезны для нашего государства. Бадр Гунба также подчеркнул важность наращивания взаимоотношений с Россией по всем отраслям и направлениям. Одно из важных, главных направлений, на которое я лично сосредоточу свое внимание, это взаимоотношения с Российской Федерацией. Для нас это ключевое направление. К сожалению, уровень взаимодействия в последние годы, считаю, что снижался. Тому явным примером есть негативные моменты. Поэтому наращивание взаимоотношений с Российской Федерацией – это важное направление по всем отраслям и направлениям. Вы знаете, что у нас проблемы практически по всем направлениям, но самое главное, ключевое, то, с чем сталкивается в первую очередь, это энергетическая отрасль, это медицина, это образование. Считаю, что готовность наших российских коллег – это хороший сигнал к тому, чтобы реализовывать все, что у нас сложится на благо нашего государства, на благо народа Абхазии, на укрепление нашего государства. Именно с этой целью все эти годы подписано более 200 соглашений с 2008 года. Как же не воспользоваться такими возможностями на сохранение нашей государственности? Мы в этом направлении обязательно будем двигаться. Мы, откровенно говоря, наметили ряд направлений, на которых мы особо сосредоточим свое внимание. Все те разговоры, которые звучали в рамках предвыборной кампании, вот после выборов, что Российская Федерация перестанет оказывать помощь, либо взаимодействие такого уровня, это неправда, это несправедливо. Мы обязательно будем наращивать объем этих взаимоотношений. Видеоотчет с пресс-конференции избранного президента Республики Абхазия Бадра Гунба смотрите после выпуска новостей. Я уважаю выбор народа и не буду оспаривать результаты голосования, заявил 3 марта на пресс-конференции в Сухуми экс-кандидат в президенты Абхазии Адгур Арденба. При этом он отметил, в частности, что в стране не должно случиться эскалации. Во-первых, я, конечно, хочу поблагодарить всех наших граждан, которые пришли на выборы, вне зависимости от того, за кого они отдали свой голос. Отдельно хочу выразить слова большой благодарности всем тем, кто поддержал нашу команду, потому как условия выборной кампании были беспрецедентные. Мы находились под серьезным информационным давлением, применялись разного рода технологии, развешивались ярлыки, но несмотря на это, 42% граждан Абхазии, которые пришли на выборы, поддержали наши идеи, нашу команду. Ваша поддержка, безусловно, придает нам силы и уверенности в том, что мы находимся на правильном пути. Поэтому хочу, пользуясь случаем, обратиться ко всем вам, сказать следующее, что дело, идеи и повестка, в рамках которой мы проводили выборную кампанию, это дело остановлено не будет. Мы продолжим свою работу, направленную в первую очередь на защиту наших интересов, интересов нашего государства. Мы продолжим свою работу по поддержке и продвижению необходимых и давно назревших реформ, как в экономике, так и в политическом устройстве нашего государства. С учетом, опять же, того, как проходила эта выборная кампания, мы все вместе одержали огромную победу. Мы показали всему миру, что в Абхазии огромная часть нашего общества стоит за эти идеи.
эта часть общества будет только увеличиваться, и мы все для этого сделаем. Что касается уже официальных итогов голосования, которые были сегодня озвучены Центральной избирательной комиссией, несмотря на огромные процессы, которые происходили, огромные негативные процессы, которые происходили в выборный период, я еще раз повторю, это манипуляции, развешивание ярлыков, информационный прессинг и так далее. Вы все прекрасно и без меня знаете. Но мы уважаем выбор нашего многонационального народа. И, естественно, в рамках той политической платформы мы будем продолжать свою работу. Оспаривать результаты голосования не считаем необходимым, потому как есть определенные обстоятельства, которые говорят нам о том, что в этом смысле перспектив никаких там быть не может. Есть судебная система, прокуратура, которая за предыдущие 5 лет уже мы неоднократно обращались, и в ходе выборной кампании реакции особой не было. Мы уважаем выбор абхазского народа, мы не хотим накалять обстановку. Все должно проходить в рамках закона, все должно проходить спокойно, никакой эскалации быть не должно. Мы думаем о будущем нашего государства, и не только решая какие-то короткие политические задачи, мы думаем о долгосрочной перспективе. Видеоверсию пресс-конференции от Гура Арденба и Алхаса Джинджал смотрите в нашем ближайшем выпуске новостей. Исполняющий обязанности президента Бадра Гунба 3 марта провел совещание в правительстве, на котором представил назначенного сегодня исполняющим обязанности премьер-министра Валерия Делба. Члены Кабинета министров проинформировали о состоянии дел в сферах обеспечения правопорядка, бюджетного финансирования, социального обеспечения, здравоохранения, внешней политики, энергоснабжения, развития транспортной инфраструктуры, образования, культуры, исполнения налогового законодательства. Гунба особо подчеркнул, что правительство должно интенсивно работать над решением текущих вопросов, не дожидаясь формирования нового состава Кабинета министров. Исполняющему обязанности премьер-министра Владимиру Делба поручено обеспечить слаженную работу правительства. Напомним, ранее исполняющий обязанности премьер-министра Абхазии Валерий Ганба объявил, что подает в отставку. Зураб Марганя также освобожден от исполнения обязанностей вице-премьера Республики Абхазии. Исполняющим обязанности министра финансов назначен Саид Губас. Республиканская политическая партия «Форум народного единства Абхазии» выступила с заявлением. В нем, в частности, отмечается: мы, как и все граждане Абхазии, считаем крайне важным сохранение мира, стабильности, взаимопонимания в нашем многонациональном обществе. Однако мы не можем исключать повторение событий, связанных с насильственным проталкиванием олигархической чиновничьими группировками опасных глобальных проектов, приведших к политическому кризису в нашей стране. Есть немало оснований предполагать, что обладатели крупного капитала, навязывающего нам грандиозную систему строительства апартаментов в обход наших законов, всевозможные инвестиционные соглашения, ущемляющие интересы местных предпринимателей, вновь заявят о себе уже при новом руководстве. Не сомневаемся, что этим попыткам жестко будем противостоять. Альянс патриотических сил, борющихся за сохранение политического и экономического суверенитета нашего государства. Конец цитаты. Разбор политолога. Абхазия. Второй тур. Количественные и качественные параметры. Так называется публикация в телеграм-канале «Донской казак» Сергея Маркедонова. В ней он, в частности, отмечает: победителю избирательной гонки придется приложить максимум усилий для объединения
и политического поля республики и общества вокруг неких общих идей. Таковыми могут стать и выход на траекторию развития, и декриминализация, и повышение качества системы власти и управления. Сергей Маркедонов также пишет, если высокие ответственные товарищи из Москвы стремились соблюсти политез и корректность, говорили о всестороннем учете и необходимости понять особенности Абхазии, то представители более низких уровней и примкнувшие к ним технологи и пиарщики не слишком заботились о тонкостях и нюансах. Отсюда и попытки упростить повестку, описать ее как кейс, опирающийся на знакомые украинские инфоалгоритмы. Пророссийский, антироссийский кандидат, прозападный, антизападный, рука Турции, хотя с Эрдоганом мы вроде бы и не враги совсем. Хочется напомнить в этой связи о знаменитой теореме Томаса. Ситуации, определенные людьми как реальные, реальные по своим последствиям. 4 марта в Государственном музее боевой славы имени Ардзинба будет открыта фотовыставка «15 лет без Владислава», посвященная памяти первого президента Республики Абхазия Владислава Григорьевича Ардзинба. Автор работ Владимир Попов. В данной выставке также представлена уникальная коллекция из 33 фотографий работы фотографа Ибрагима Мчкадо, созданная в период с 4 по 10 марта 2010 года при содействии благотворительного фонда первого президента Республики Абхазии, переданный музею героем Абхазии Баталом Кубахи. Также будет представлен документальный фильм режиссера Ибрагима Чкадо, созданный специально к этой дате. Росдрам выступит на сцене театра «Балтийский дом» в Санкт-Петербурге в рамках фестиваля «Встреча в России». 7 апреля наш театр уже в 4-й раз примет участие в фестивале «Встреча в России», который объединяет лучший русский театр зарубежных стран. Мы сыграем спектакль по произведению Ивана Тургенева «Отцы и дети» в постановке режиссера Егора Равинского, рассказал «Спутник» гендиректор театра Ираклий Хиндба. «Отцы и дети» появился в репертуаре театра в конце прошлого года. Хиндба добавил, что спектакль Росдрама стал одной из самых удачных постановок по культовому роману. Программа фестиваля включает конференцию, посвященную проблемам, с которыми сталкивается русский театр за рубежом. Хиндба выступит на ней с докладом. Афиша культурных событий Абхазии с 3 по 9 марта. Абхазский драматический театр. 7 марта в 19:00 комедия «Мирандолина» по мотивам пьесы Карла Гальдони. Абхазский молодежный драмтеатр сегодня в 19:00 «Требуется лжец» по пьесе Димитроса Псафоса. Росдрам 4 марта в 19:00 «Отцы и дети» по классическому роману Тургенева. 6 марта в 19:00 «Пастух Махас» по произведению Фазилия Искандера. 7 марта в 19:00 «Стеклянный зверинец». 8 марта в 19:00 «Примадонны». 9 марта в 19:00 «Софичка» по роману Фазилия Искандера. В завершении выпуска прогноз погоды. Во вторник, 4 марта, в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Ночью и утром местами возможен дождь со снегом, днем без осадков. Атмосферное давление высокое, ветер слабо умеренный. Температура воздуха ночью 0 плюс 5, днем плюс 5-10. Температура морской воды плюс 8. Волнение морской воды умеренное и значительное. Относительная влажность воздуха 60-90%. На этом пока все. За развитием событий следите вместе с нами. До встречи.